Значит, 24 августа в Павлограде э, произошел несчастный случай. Значит, э, с, пяти, с пятого этажа жилого дома, э, с окна пятого этажа, выпала девочка, которая чуть более двух лет. Значит, э, ситуация была в том, что э, мама играла с девочкой в комнате, все было нормально. Тут она некоторое время отлучилась в другую комнату и когда зашла в комнату, не обнаружила э, на окне э, москитной сетки. Вот, выглянув в окно, она увидела, что на земле лежит москитная сетка и на ней ее дочка. Значит, соответственно, она быстренько сбежала вниз и девочку отправили в медицинское учреждение. Значит, на сегодняшний день девочки жизни, жизни девочки ничего не угрожает. Состояние стабильное. Она с телесными повреждениями в виде перелома черепа, перелома ребра, перелома ноги находится в лечебном учреждении. Значит, по этому поводу следственным подразделением будет проводиться проверка и устанавливаться вина самой мамы. Вот, и даваться правовая оценка. Подобные факты расцениваются как преступление, предусмотренное статьей 166 Уголовного кодекса Украины. Это злостное невыполнение обязанностей по досмотру за детьми. Вот, и наказываются ограничением свободы от 2 до 5 лет или лишением свободы на тот же срок.